Джентльменов. О, миледи, ваш лик столь же велик, как ваши буфера. О, то есть красота. Примите сей скромный презент. Примилые цветочки от славного мужичочка. Вау. Да неужто сам маркиз Монстробет? Прошу вас, сэр Тенклберри, оставим любезности. Сюда, миледи. Присоединяйтесь. Позвольте мне. Нет, позвольте мне. Я настаиваю. Нет, я настаиваю. Нет, я настаиваю. Я тебе сейчас настаю. Миледи пригласила меня на чай, так что прошу, свали. Уже после полуденной кофе. Так что при всем моем уважении, свали ты. Чай. Кофе. Чай. Кофе. Чай. Кофе. Возможно, вам предпочтительнее изысканное французское шампанское? Конечно, решил ее споить. Ваша Франция, страна лягушатников. От жабы слышу. Мама твоя жаба. Давай, офигели, сударь. На, подавись круассаном. Что ж... Вы вызываете меня на дуэль, месье? Да, вы угадали. Джентльменская дуэль. Не жди пощады, усатая морда! Вы будете валяться у меня в ногах, моля о снисхождении. Фифи отчетливо чует страх. У вас в штанах. Вы и ваша псина еще поплатитесь. Снизойдет возмездие на ваш зад! Тебе не победить, мартышка! Дева моя! Бон вояж! Шах и мат, щуплый засранец! Погодка сегодня что надо, не находите? Вы правы. Самое то для полуденного чая. А что скажете о новых законах в Париже? Получи и распишись! Сейчас сделаю из вас французский тост! Фифи, понимаешь, что это значит? Это означает войну.
Покончим с этим раз и навсегда. В атаку! Фи-фи, теперь дело за тобой. Она... знаете...